Всем привет! Сегодня я рассказываю о мобильном приложении Microsoft Office, Word, Excel, PowerPoint и другие. Все эти приложения бесплатные, то есть это как бы Office онлайн бесплатно мобильная версия. Создана программа, как видели, корпорации Microsoft, все лицензионно. Ну и прежде всего, смотрите, вводите или зарегистрируйтесь бесплатно. Ну, естественно, электронную почту, логин и пароль от аккаунта в Microsoft. Вот, и, собственно, давайте сейчас введем без проблем. После того, как я зарегистрировался, мне показывают все мои документы, которые я когда-либо сохранял. Вот здесь вот так вот. Соответственно, здесь что мы можем сделать? Ну, допустим, добавить плюсик, сделать линз, это фотографию нашего документа. Вот я уже сделал. На записи что-то пошло не так. Раз, быстренько фотографируем документ, и все, он у нас сохраняется. Вот, все. Теперь нажимаем подтвердить. Все, наш документ готов, и он уже у нас, видите, в списке мультимедиа и так далее. Здесь у нас, значит, для чего, что это за Microsoft Office? Здесь любые документы, которые вы создаете в Microsoft Office, будь то вордовские файлы, экселевские файлы, все сохраняются, все создаются бесплатно в Microsoft Office Online и хранятся тоже бесплатно в Microsoft Office Online. По-моему, это с помощью облачного хранения Microsoft OneDrive, или как-то он так называется, я точно сейчас не вспомню. По-моему, значит, OneDrive, да, он называется OneDrive. Вот, и все это хранится, то есть вы, все ваши файлы, которые вы когда-либо создавали, они сохраняются, и после вы можете заходить в аккаунт в любой точке мира, и все эти файлы будут здесь. Нажимаете плюсик, линз я показал, можно создать документ, опять же, сканировать текст, можно новый документ, создать текст из шаблона, сканировать таблицу, пустая книга, создать или документ PowerPoint. То есть вы можете очень просто создавать, значит, прямо презентацию, когда вы едете на презентацию. Вот, создаете здесь, начинаете, и вот видите, выбираете стиль презентации, ну, допустим, вот здесь вот такой вот вам нравится. И здесь вы заголовок слайда, пишите текст, заголовок. Все, нажимаете Enter, и, собственно, и все. Значит, в чем суть, друзья? В том, что вы можете прямо тут же просмотреть, что у вас получилось. Значит, тут вверху нажимаете, да, и вот он заголовок, вот так вот у нас получается. Так, вернись. Друзья, ну что еще хочется сказать? Это можно создавать презентации, Word. Но, друзья, действия, смотрите, действия здесь справа внизу, видите, есть. Так вот, здесь смотрите, что вы можете делать. Вы можете изображение в текст привести. Ну, давайте сразу же проверим. Во-первых, включается камера. Мы выбираем сейчас какой-нибудь текст, выберем. Ну, давайте вот этот текст вот здесь. Раз, фотографируем. Значит, дальше выбираем текст, который мы хотим, область именно, которую мы хотим, чтобы текст был. Вот это, подтвердить. И вот мы получаем прямо текст. Итак, секунду, вуаля, так, там. Секунда, и вот он наш текст, мы можем копировать, поделиться текстом. И тогда вот я уже скопировал, и можем уже, хотите закрыть сеанс? Да. И можем потом уже, значит, копировать текст при создании документа Word, создать так, новый документ и вставить текст, который мы только что сфотографировали. Да. То есть вот так вот это все происходит. Так. Так. Все. Вот, все, вставили это. Слева вот это, видите, штука. Вот, видите, текст из фотографии. Вот, так что это, видите, здесь нету значка. Это как бы такая там планшет со скрепкой, и рядом маленькая бумажка вот желтого цвета. Вот это и есть вставить.
Значит, друзья, что хочется еще сказать? Опять же, повторяю, любой документ, вот мы выходим из документа, все, он уже создан. Все, мы скопировали текст, нам не надо нажимать сохранить и так далее. Все сохранено уже давно до нас и так далее. Действия какие еще есть? Можем передавать файлы, передача файлов поблизости, а потом подписать PDF-файл, сканировать в PDF. То есть вы сфотографировали, эта фотка сразу же в PDF переходит. Изображение в PDF тоже перевести. Потом документ вы можете вордовский перевести в PDF. И наоборот, любой документ PDF перевести в Word. Также есть QR-сканер. Вот. Так что, друзья, вот, собственно, и все. Основные я рассказал. Ну, это уже проверка. Здесь нам предлагают, вот видите, подписку. Вот. Так что, друзья, вот, собственно, и все. У нас OneDrive, все сохраняется в OneDrive, и значок, видите, вот такой вот в OneDrive. Так что, как вы видите, я нажал на значок OneDrive, и документ у меня сохранился на устройстве. Вот, и стал зеленый такой смартфон с галочкой. Так что, друзья, вот, собственно, и все. Сохраняйте, копируйте, вставляйте текст. И давайте еще раз проверим вот это изображение PDF. Давайте для тех, кто не верит, что мы любой файл можем перевести в PDF. Так, сейчас сделаем документ в PDF. Сейчас мы это сделаем. Изображение, таблицу, текст. Сканировать в PDF. Изображение. Так, нет, это не то. Сейчас текст, передача файлов, изображение в таблицу. Так, изображение в текст проверили. Подписать PDF-файл, сканировать в PDF. Создать PDF-файл с изображением. Преобразовать документ в PDF-файл. Вот, документ в PDF я наконец нашел. Выбираем наш документ, и все, вот он у нас в PDF. Все, вот у нас, видите, .document3.pdf. Вот он, все, PDF. Идеальный, лучший, самый хороший. Смотрите, какого качества буква R в PDF. На мой взгляд, она просто великолепна. Друзья, вот, собственно, и все. Я не знаю еще, что добавить. Пользуйтесь приложением. Это вообще полностью бесплатный Microsoft Office онлайн. Вы его можете, значит, открывать через браузер на вашем ПК. Вы можете открывать его на вашем устройстве мобильном, как вот я сейчас. Вы можете его сохранить, открывать через браузер, можете на ПК установить Microsoft Office Online, есть в Windows 10 даже приложение такое, так и называется Microsoft Office Online. Единственный минус, что он работает только онлайн. Ну и можете открывать со всех устройств: ноутбук, смартфон, планшет, стационарный ПК. Просто необходимо зайти через Microsoft, логин и пароль. Да, значит, логин и пароль от Microsoft аккаунта, ввести пароль, и все, у вас будет хорошо. Так что, друзья, вот, в общем-то, вот и все. Надеюсь, вам было полезно. Значит, ссылка на приложение будет в описании. Всего доброго, всем пока, до свидания.